Здравствуйте, дорогие друзья! Вот и наша знакомая редька. Вчера я поставила эту редьку, наполнила ее медом. Сегодня получилась у нас вот такая очаровательная смесь сока редьки и меда. Вот у нас в семье нет болеющих, так сказать, заболеваниями верхних дыхательных путей. Никто у нас не болеет. А вот этот сок, который я специально сделала для того, чтобы показать этот рецепт всем, кому это интересно, этот сок мы обязательно выпьем. Мне кажется, не только при заболевании он полезен, но и просто для профилактики респираторных заболеваний, вирусных заболеваний. Сейчас зима, и риск подхватить какую-нибудь инфекцию, в общем-то, риск есть. И просто пропить даже по чайной ложечке вот такого живительного сока, это натуральный мед и натуральный сок редьки черной. Если вы выпьете его, я думаю, ничего плохого не будет, а будет только укрепление вашего иммунитета. Вот это мы сделаем нашей семьей всей. Выпьем этот сок, а потом еще положим меда туда. И еще раз выпьем. И так до тех пор, пока редька не отдаст весь свой сок в мед. К вышесказанному хочу еще добавить, что смесь вот сока редьки с медом принимайте после еды, чтобы не было раздражающего действия на слизистую оболочку желудка. Если вы болеете, то вот это средство незаменимо. Будьте здоровы!